Засуньте апельсин в соль, и ваша ночь пройдет без лишних звуков. Берем сочный спелый апельсин и разрезаем его пополам. Оставляем одну половинку апельсина, она у нас будет для начинки. Сверху на мякоть апельсина добавляем немного соли, буквально на кончике чайной ложечки. Сюда же добавляем немного соды, буквально на глаз. А сверху все засыпаем 1 чайной ложечкой сахара. И все это дело накрываем второй половиной апельсина. Затем кладем наш апельсин в темное место на час. Нам необходимо, чтобы все ингредиенты впитались в апельсин. По истечении часа необходимо выдавить из апельсина сок вот таким вот образом. Теперь нам осталось добавить только 1 чайную ложечку меда. Все это хорошенько размешиваем. И у нас получилось отличное средство от кашля. Принимайте по 5 мл перед сном, и ваша ночь пройдет без лишних звуков.